Конечно, приятно выиграть. Праздничный день, против Киева. 33 минуты мы играли тот баскетбол, который хотел, чтобы играть в протяжении всей игры, всего сезона. Было терпение, нападение, была агрессивная защита, был хороший переход, и главное было глупых действий нападения. 33 минуты мы успокоились, где-то потеряли концентрацию, ничего больше не вижу как будто разбросали их зону, очень хорошо, было очень много склонных бросков, Но не попали, медленно вернулись назад, я за нож, как мы знаем, опытная команда, немедленно этим воспользовалась, забила сразу 9 очков, 3 очков бросков, и подарила себе, скажем так, все-таки маленький шанс на, на, на удачу. И хорошо, что мы потом сумели собраться, сумели успокоиться, не играть на публику, не искать очки какие-то, не, охотятся охотиться за очками, а просто довести дело до логичного конца. А это, второй матч подряд вы побеждаете, второй матч подряд заявки нет кикерта. Ну он шестой лишний, это совпадение? Не знаю. Не знаю, но как... Вы же ведь забыл. Да. Сейчас, ну, Следующая игра 100% он выйдет на поле. А вместо кого? Да. вместо кого? Он получил украинский паспорт. Но он выйдет на поле следующей игра. Мы увидим, как он выйдет. Может быть вместо меня. Чего там?